Указом президента Российской Федерации от 8 июля 2019 года номер 327 2020 год объявлен Годом памяти и славы. Цель его проведения – сохранение исторической памяти и празднование 75-летия Победы в Великой Отечественной войне. Победа в войне – важнейшее событие в отечественной и мировой истории, достигнутое благодаря мужеству и самопожертвованию всех, кто в общее победное дело внес все свои усилия и возможности на фронтах и в тылу войны. Всеобщее чувство сострадания и сопереживания объединяло людей в это тяжелое время. Свой вклад в общую борьбу советского народа за независимость Родины внесли и трудящиеся чуваши. В ознаменовании 75-летия Победы в Великой Отечественной войне бюджетным учреждением Госархив современной истории Чувашской Республики Минкультуры Чувашии подготовлено электронное издание района Чувашии в годы Великой Отечественной войны 1941-1945 годов. Хронологические рамки электронного издания охватывают преимущественно военный период с момента его начала 22 июня 1941 года и до победы 9 мая 1945 года. Также встречаются и документы более позднего периода, в том числе и послевоенного 1946 года. В территориальном отношении это Чувашская АССР с административно-территориальным делением вышеуказанного периода, представленного 30 районами, как имеющимися на современной карте Чувашской Республики, также и отсутствующими на ней – Ишлейским, Калининским, Кувакинским, Октябрьским, Первомайским, Советским, Сундырским, Чурачевским и Шихазанским районами. Количество районов соответствует количеству разделов в издании. Основной объем документов, вошедших в электронное издание, содержится в составе архивных фондов чувашских обкомов ВКПБ и ВЛКСМ, райкомов партии и комсомола Чувашской АССР. Также в издании представлены фотоматериалы, хранящиеся в составе коллекции фотодокументов Госархива и личного фонда ветерана Великой Отечественной войны, директора Ишакского детского дома Сорокина Василия Ефимовича. В контексте видового состава здесь представлены следующие документы: протоколы, постановления, директивы, предписания, планы, телеграммы, телефонограммы, письма, резолюции, сводки, справки, списки, отчеты, информации, докладные и другие. Всего в издании представлено 615 документов. Электронное издание подготовлено в программе HTML редакторе с форматом электронных документов, представленных JPEG, открывающийся с главной страницы и меню издания. На страницах размещены текстовые и графические гиперссылки, позволяющие легко перейти в нужный раздел электронного издания. 22 июня 1941 года началась Великая Отечественная война. Президиумом Верховного Совета СССР 23 по всей стране было объявлено первым днем мобилизации. С первых дней войны в районах Чувашии началась кампания по призыву граждан на военную службу по мобилизации. На фронт направлялись военнообязанные и добровольцы. Большинство из них были мужчины, рабочие места которых заняли женщины и подростки. Также на фронт отправлялись женщины и девушки. Их мобилизация проходила как по линии райвоенкоматов, так и по линии партии и комсомола. Мобилизации подлежали не только военнообязанные, но также и транспорт, техника, лошади. В начале войны, кроме мобилизации на фронт, в районах Чувашии проводилась работа и по созданию специальных групп и подразделений для отражения возможного нападения противника. Велась работа и по подготовке резервов для Красной армии, в том числе путем всеобщего обязательного обучения граждан военному делу. В соответствии с постановлением Государственного комитета обороны СССР от 17 сентября 1941 года по всей стране было начато всеобщее обязательное военное обучение граждан. Население районов обучалось в том числе противовоздушной и противохимической обороне. В связи с началом войны деятельность всех местных органов, учреждений и организаций, работа предприятий и колхозов была перестроена под нужды военного времени, а в некоторых из них состоялась смена профиля. Трудоспособное население районов Чувашии, не призванное на фронт, было мобилизовано на выполнение и перевыполнение производственных планов и обязательств перед государством, в том числе и на строительные работы. В отдельных районах республики было развернуто специальное строительство, в частности, возведение оборонительных укреплений и оперативных аэродромов.
С первых месяцев войны на территории республики стало прибывать эвакуированное население из Украинской ССР, Белорусской ССР, союзных республик Прибалтики, Москвы и Московской области, Ленинграда и Ленинградской области, из других районов и регионов Советского Союза, которое было размещено во многих населенных пунктах районов Чувашии. Эвакуированное население на местах было трудоустроено и обеспечено жильем, оказывалась ему помощь и в улучшении материально-бытового положения. Также на местах было проведено устройство эвакуированных предприятий и скота. На протяжении всего военного периода в районах республики была развернута масштабная работа по поддержанию обороноспособности страны, оказанию помощи фронту и бойцам Красной Армии. Для этого среди жителей районов были организованы обязательные поставки государству хлеба, картофеля, овощей, мяса, молока и яиц. Рабочими, служащими и колхозниками проводились отчисления денежных средств в Фонд обороны страны и на постройку боевой техники для фронта. В частности, танковых колонн «Колхозник Чувашии» и «Тракторист Чувашии», танка «Пионер Чувашии», бронепоезда «Комсомол Чувашии», звена боевых самолетов «Осавиахим Чувашии». Трудящиеся также участвовали и в реализации государственных военных займов и денежно-вещевых лотерей. Решением Чувашского обкома ВКПБ от 7 сентября 1941 года в республике начался сбор среди населения теплых вещей и белья для Красной Армии. Кроме вещей и белья, жителями районов проводились сборы и отправка подарков для красноармейцев, в том числе и в адрес подшефных полков 324-й стрелковой дивизии, в честь годовщины Красной Армии октября, других праздничных дат. Также в это время районами, отдельными учреждениями и организациями, предприятиями и колхозами было организовано шефство над эвакогоспиталями, размещенными на территории Чувашской АССР. Помощь трудящимся Чувашии оказывалась также защитниками и жителям блокадного Ленинграда, районам, освобожденным от немецкой оккупации, выраженная в сборе и отправке сельскохозяйственных культур и скота, хозяйственных принадлежностей, в том числе и литературы для восстановления библиотек этих районов и так далее. Всевозможная помощь оказывалась семьям военнослужащих, инвалидам войны, направленная на улучшение их материально-бытового положения. Семьям красноармейцев выделялись денежные средства, одежда, обувь, продукты питания, предметы домашнего обихода и другая помощь. В районах были организованы продовольственные фонды помощи, а их жители активно участвовали и в проведении декадников и воскресников для поддержания нуждающихся семей. В связи с подписанием Германии акта о безоговорочной капитуляции указом Президиума Верховного Совета СССР от 8 мая 1945 года 9 мая был объявлен Днем Победы. По случаю Победы в учреждениях и организациях, предприятиях и колхозах районов проводились различные мероприятия, проходили митинги и собрания, а в школах и детских учреждениях были проведены торжественные линейки. После выхода 23 июня 1945 года Закона СССР о демобилизации старших возрастов личного состава действующей армии в районах республики началась работа по организации встречи и устройству демобилизованных. Республика встречала своих героев. Кроме этого, велся учет демобилизованных, имеющих различные поощрения, например, награжденных боевыми медалями за победу над Германией в Великой Отечественной войне 1941-1945 годов и другими. Страна не забыла и о героях, ковавших победу в тылу. В 1945 году в районах республики велась работа также по формированию списков тружеников тыла для награждения их медалью за доблестный труд в Великой Отечественной войне 1941-1945 годов. Более подробно с электронным изданием района Чувашии в годы Великой Отечественной войны 1941-1945 годов можно ознакомиться на официальном сайте Государственного архива современной истории Чувашской Республики в разделе «Электронные издания и публикации».